Все, порядок, Димон. Димон силит, все красиво. Давай, фризочек. Вот мы подошли до Бразила. Да, напротив Бразила вот Аква. Правда, вечером мы вам покажем, короче, тут будет реально движ. Сейчас тут пусто. Да, другого варіанту немає. Что, прямо? По пляжу. Бора-бора. Да, налево. Мы, короче, приехали в Коблево, промокли на мотоцикле. Вот теперь гуляем по Коблеву. Ждем вечера, вечером будет нормальный движняк. Димон на фоне мама пляж. И опа, хайпанем немножечко. Ну. Мини-экскурсия по Коблеву. Все, Коблево за 1 минуту. Невозможно выйдет. Клубника? Манго чай. Все. Да. Сколько ждать заказ? Это чай, давай. Время пошло. Сказали, что заказ будет через 10 минут. Димон, время. Пошло. Видно? Все, ждем заказ. Мы в пабе. Коблевский паб. Оценка экспертов. Такое. Официантом такое все. Когда я тут работал, было лучше. Можете собирать. Куда что на меню? Не, может меню вообще брать. Аккуратно, аккуратно. Ё-моё, вечер. Осталась картошка дождаться. На, сними его, Димон. Чтоб знал, включен. Вот эти чудики мороз. Здорово. Этот можно свой взгляд? Конечно. А ты дома? Ну там еще машина открой. Что там? На баре. Это как
Улыбайся, Саня. В тебе коктейль. В смысле? Дімон каже, сьогодні безплатно коктейль. А, спрус это, репост давай. Что там надо? Репост и подписать. О, Димон, пропустив этот. Нам уже картофан поднесли. 9:27. Отлично. А, 10 минут надо было. Що скажеш, Димон? Надо хавать. Попадеш у відос. Видосик снимаешь? Да. Заебись. Потратив лед. Вот это буде бухло. Андрюха, покажи як надо, покажи клас. Покажи, як ти розводиш людей. Красавчик, красавчик. Короче, уже вечер, мы с Димончиком подошли к Бразилу. И подошли к Акве. Вот Бразил, вот Аква вечерняя.